Что же такое психосоматика? На самом деле это очень широкое направление, но оно решает вопросы по-простому, со здоровьем, в отношениях и с финансами. Потому что у любого процесса есть сопротивление, есть блоки, либо неправильное понимание каких-то вещей, и это приводит к тому, что срабатывает организм, он начинает подсвечивать, подсказывать: посмотри в эту сторону, посмотри здесь, посмотри тут. И либо человек это подавляет, заглушает, убирает симптомы, но остается первопричина, либо работает именно с корнем, тогда многие вопросы вокруг тоже решаются.